Друзья, всем привет! Вот, наконец, настал тот день, сегодня 25 февраля, и мы выехали в Дикастри. Проехали, правда, уже порядком, не стали снимать сборы, укладку вещей, это все банальная тема, все знают, кто что берет. В этот раз мы едем на УАЗике, за рулем у нас Максим Геннадьевич. Геннадьевич, привет передавай. Привет. Сергей Евгеньевич. Привет. Ну и я, Женя, с вами. В общем, как-то так, едем на УАЗике фермере. Я вот так вот расположился на заднем сиденье во всю длину, как барон. Лежу, отдыхаю. Все вещи у нас в кузове. Заправили полный бак бензина. С собой взяли кучу бензина, чтобы там нигде не заправляться. В общем, потихоньку двигаемся без остановок. Время уже у нас... Сейчас посмотрю, какое у нас время. Так, время 6 часов. А сейчас по трассе ничего интересного не будет, поэтому, наверное, и снимать дальше не буду. Поэтому включимся уже в самом Дикастре по приезду. Едем потихоньку, не торопимся никуда. У нас еще вся ночь впереди, так что поехали дальше. Ну вот, наконец, мы и добрались до поселка Дикастри. Видно? Вот он. Вывеска знаменитая, узнаваемая всеми рыбаками, дальневосточниками, по крайней мере, Приморского, Хабаровского края, Еврейки. УАЗик красавчик. Нас довез. Как говорится, ни гвоздя, ни жезла. Темно, конечно, сейчас ничего не видно. Но доехали нормально. Все спокойно, тихо, без единой поломки. Все, ну, дальше уже снимем на льду по светлу. В общем, мы приехали. В общем, друзья, что могу сказать. Решили мы проехать по очищенной дороге на Тигиль. Но сейчас я вам покажу, что здесь случилось. В общем, смотрите. Впереди пробка, как сказали, отсюда километр туда. И за нами уже, наверное, полкилометра стоит пробка. Непонятно из-за чего. То ли кто-то на пузатерке поехал и встал. А, во, вроде двинулись. Все, ладно, едем дальше. Подберем нашего товарища. Сергей Евгеньевича стоит, ожидает. Пускай здесь стоит. Что там, чуть-чуть продвинулось? Там, говорит, яма впереди. И, видимо, кто-то полез и стрял там нахуй, там на ползатерку. Сейчас посмотрим, что там за яма. Ладно, пока снимать не будем, ближе подъедем, включимся. Так, ладно. Вроде бы пробка двинулась, потихонечку едем. Там, говорят, впереди какая-то яма хорошенькая. И вот машинки на более-менее низкие. Видать, подвисают там. Не знаю, пока ничего нет. Видимо, там дальше, ближе уже к съезду, километр. Вот. Конечно, на таких машинках здесь маленьких делать нечего. Вот стоит Nissan Sirena, по-моему. И там еще Калтина. Кариб. Кариб. Да, хоть и годовые, но здесь им делать нечего. Здесь нужны машины повыше, чуть посерьезнее, конечно. Так, друзья, вот тут наледи, ямки, поэтому кто едет, аккуратней здесь на съезде. Видимо, из-за этих наледей пробка и создается. Низкие машинки потихоньку едут. Если хотите попасть первыми, наверное, надо выезжать далеко затемно. Хотя, конечно, таких ранних пташек тут тоже, наверное, хватит. Потому что все хотят попасть на Тигиль.
на Самоне, проезжали мимо, там от силы машин десяток, наверное, стоит на Эргановке. А вся основная масса едет сюда. Так, друзья, ну вот он, подъезжаем к самому основному. Опасному месту. Но оно не опасно, просто здесь наледи и большие глубокие ямы. Ну, люди проезжают, смотрю, и на Экстреле проехали, и на Ноахе проехали, и на этой, как она, Эмина или как она, проскочила. На Субаре, на Аутбеке проехали. Торопись, пускай он идет. Опа, Пошел. конечно. Камера этого не передает, но ямки тут довольно-таки хорошие. Ну и дальше смотрю, уже пробки нету, уже дорога, видимо, более-менее идет. Так, друзья, вот съезд в бухту Тегиль. Аккуратно, потихонечку, не торопясь. Не знаю, люди проехали. Тут, видать, у кого умения хватает, тот едет. Все зависит от прокладки между рулем и сиденьем. Проезжают многие. Ладно, едем куда-нибудь на точку, посмотрим, выберем место. Так, друзья, ну вот, приехали мы на место. Я не знаю, как оно правильно называется. Вот, маяк, вот там за мной. Короче, между маяком и вот скалой, где-то по центру. Стали, вчера, говорят, ловилось неплохо. Сейчас засверлимся, посмотрим, попробуем. В общем, друзья, дело такое. Еще раз напоминаю, сегодня 26 февраля. Приехали мы в Дикастри. И что-то сегодня не ловится. От слова совсем. Народу, как видите, на заднем фоне много. А если посмотреть в другую сторону, то там как пингвинов на льду. В общем, чего-то сегодня никак. Ловится немного, но слабенько. Сейчас покажу размеры. Рыбы нет, Максим Геннадьевич сказал. И пошел искать удачу. В общем, ловятся вот такие. Все мелкие зубари. Со дна попадаются такие среднячки, но мало. Все со дна, из-под льда вообще сегодня не хочет ловиться. Поэтому сейчас обсудим, обдумаем. И скорее всего завтра поедем на Попова, в сторону Лазарева. Погода затягивает облаками. Народ сидит. Тоже так, единицами. Там подходик есть. Несколько штук поймают, уйдут. Комбайнеры вроде со дна, когда приехали, вроде бы что-то тягали, но сейчас тоже, смотрю, сматываются и уезжают. Поэтому сегодня такой день. Вот как-то так. Ясно? Ладно, уже будем до следующего включения.
Приехали, короче.